Решил не оставаться в стороне и поддержать жителей Донецкой и Луганской областей столичный предприниматель Анатолий Михайлов. Он закупился антисептиками для рук, а также масками. Ведь в это сложное время эвакуированные жители должны защищать себя и от коронавирусной инфекции. Ну, я считаю, что помочь, у кого есть возможность, конечно, должен. Разговоров-то здесь и быть не должно. Мы помогаем по своей возможности. Здесь помогаем. Ребятишкам, спортсменам помогаем. Ну, много кому. Ну, как бы озвучивать не обязательно, но ведь случайно ты заехал, завез, и вы тут. Пункт сбора в Якутске по адресу Орджоникидзе 10 работает каждый день без выходных с 10 до 6 часов вечера. Все предметы должны быть новыми, в цельной упаковке, с этикетками в равных пропорциях, укомплектованные в отдельные коробки по группе товаров с описью, отметили в пункте. Кроме того, принимают продукты питания и финансовую помощь. Общественная палата, Совет общественной палаты в пятницу своим решением решил объявить помощь, материальную помощь различными видами этим людям. Ну, если не приедут сюда, и такое тоже возможно, далековато все-таки, то отправят отсюда, туда, в Ростовскую область. Сегодня в Россию из Донбасса эвакуировано более 105 тысяч человек. По данным источника ТАСС, из них свыше 66 тысяч являются гражданами Украины. Между тем, сегодня президент России Владимир Путин объявил о начале военной операции на Украине. Он отметил, что Москва будет стремиться к демилитаризации и денацификации Украины, а также призвал украинских военных сложить оружие. Сегодня вновь считаю необходимым вернуться к трагическим событиям, происходящим на Донбассе, и ключевым вопросам обеспечения безопасности самой России. Начну с того, о чем говорил в своем обращении от 21 февраля текущего года. Речь о том, что вызывает у нас особую озабоченность и тревогу. О тех фундаментальных угрозах, которые из года в год, шаг за шагом, грубо и бесцеремонно создаются безответственными политиками на Западе в отношении нашей страны. Имею в виду расширение блока НАТО на восток, приближение его военной инфраструктуры к российским границам. Владимир Путин связал действия России с самозащитой от создаваемых для нее угроз и еще большей беды, чем та, что происходит сегодня. Между тем, по мнению политического эксперта Чекура Гаврилиева, начавшаяся спецоперация российских войск на Украине – это в первую очередь принуждение к миру украинских силовиков. По его мнению, спецоперация не касается украинского народа, а направлена на националистический режим, который подавляет сегодня жителей Донбасса. Конечно, решение вопроса – то, что по Украине проходит красная линия, и эта страна из-за нашей безопасности, в целях нашей безопасности не должна вступать ни в другие какие-либо союзы, например, в НАТО. Украина с 2008 года постепенно хотела войти в НАТО и стоит в ожидании. Сейчас вот эта демилитаризация или принуждение к миру и подписание какого-нибудь соглашения затем заставит западные страны все-таки принять уже к своему сведению, что Украину никогда не возьмут в союз, военный союз, который идет против нашего государства. Заявление сегодня сделала и Минобороны России, которая заявила, что не наносит никаких ракетных, авиационных или артиллерийских ударов по городам Украины. Ульяна Шагина, Иван Яковлев, Владимир Павлов, Якутск.